я снимаю такое видео, как быстрый таппинг и скретчинг. Кстати, всех поздравляю с новым 2024 годом. Надеюсь, этот год принесет вам только счастье, радость и, конечно же, деньги. Так, начнем с того, что сегодня я сплела себе 2 хвостика. Такие вот. Также на мне сегодня вот такая вот цепочка с сердечками. И я нарисовала себе маленькую, очень маленькую звездочку. И надела такую кофточку. Так, ну что, давайте начинать. Давайте начинать. Первым триггером будет вот такая вот книжка. Сегодня я постараюсь меньше говорить и больше делать таппинга. И, конечно же, скретчинга. Скажу одно, то, что мне ее подарили на Новый год. И я ее хотела. И уже начала читать. И вот уже я тут закладочка. Гончие. Лилит. Мне она уже очень нравится по той вот страничке, которую я уже прочитала. Я вам ее, наверное, советую прочитать. Конечно, я еще ее только на начале. Но все же. Прочитай.
И это моя единственная маленькая сумочка. Надо посмотреть на Вайлдберрисе, может заказать еще какой-нибудь. У нас кричат соседи. На фоне кричат соседи. Ой. Следующий триггер. Бутылочка с мицеллярной водичкой. Палеточка, наш следующий триггер. С Са А Т У Р Н Сатурн. Так, ну если это видео включает в себя стретчинг, я не могу вас оставить без скретчинга по микрофону с ветрозащитой или даже без ветрозащиты. Знаете, у меня есть желание снять 100 триггеров, 50 триггеров, 200 триггеров, но я понимаю, что это настолько тяжело и будет это долго, потому что я каждый триггер ему посвящаю, наверное, секунды, минуты 3. Но напишите, хотите ли вы такое видео.
даже с моей цепочкой, с таким пистолетиком. Мне ее также подарили на Новый год. Она мне вот так вот очень нравится. Так, давайте откроем. Давайте откроем. Вот такая вот. Такое вот милое украшение. Давайте сделаем скретчинг по цепочке. Да, на самом деле скретчинг без ногтей делать намного тяжелее. Ну, вот такой вот пистолетик со стразиками. Так, ну и положим обратно. Ну что ж. На этом наше видео подходит к концу. У меня, кстати говоря, послезавтра первый экзамен. Я, конечно, немножко обеспокоена.